Всем здорово, господа коррексеры. Без лишней воды, с вас лайк и подписка, с меня несколько моментов, на которые стоит обратить внимание новичку в Corrix Drift Racing 3. Погнали. И первое, на что стоит обратить внимание, и что сама игра сразу предлагает нам выбрать в самом начале, это, конечно же, тип управления, на котором вам предстоит проходить обучение, кампанию и покорять рейтинги в парных заездах. Ваше управление — это главный инструмент, который позволит вам освоить основные техники игры, прогрессировать в парных заездах и крайне точно управлять своим автомобилем. На эту тему у меня есть отдельное видео на канале, в котором я подробно разобрал каждый тип управления во второй части игры. Ну и для третьей части это видео более чем актуально. Если коротко, то любой тип управления, кроме стрелочек, позволит вам быть максимально конкурентным и эффективным. Повороты экрана, руль и геймпад позволят вам крайне точно управлять машиной, отрабатывать самых сложных и нестабильных лидеров. Недавно разработчики выложили статистику по популярности типов управления, где, к сожалению, стрелочки лидируют, и большинство игроков совершают ошибку в самом начале игры, выбирая этот костыльный вариант, тем самым сильно ограничивая себя. Да, на этом типе управления можно пройти кампанию, можно кататься во фрирайде и быть обычным игроком, который заходит в игру просто поездить и поврезаться в стены. Но если в дальнейшем вы планируете развиваться в игре, учиться парному дрифту и участвовать в турнирах, призываю вас избежать этой огромной ошибки и сразу выбрать адекватный тип управления, который позволит вам полностью контролировать свое авто, доворачивая колеса именно настолько, насколько это нужно, до малейшего градуса. Также советую сразу овладеть секвентальной коробкой передач, так как в дрифте очень важно выбирать передачу для более точного прохождения конфига. Многие считают, что переучиваться на другой тип управления это долго и сложно, но как игрок, который может одинаково и стабильно ехать на геймпаде, гироскопе и руле, я уверяю вас, что буквально за пару дней вы с легкостью освоите любой из этих вариантов управления. Главное это желание. В следующем списке советов я поставил общую настройку игры, от графики до угломера и настройки камеры. Давайте кратко пройдемся по порядку. Идеальная траектория. При включении данной функции на каждом конфиге мы увидим линию, которая будет показывать идеальную траекторию прохождения этого самого конфига по мнению игры. Линия будет окрашиваться в разные цвета, в зависимости от того, что нужно делать в том или ином секторе. Зеленый цвет линии показывает, что в данном отрезке конфига вам нужно ехать со стабильным темпом, без замедлений, в идеале с полностью открытой педалью газа. Красная же линия показывает зону замедления. Это та зона, в которой можно начинать замедляться путем увеличения угла, работой педалью газа или же с помощью тормоза. И в самые крайние случаи с помощью ручника, что в нашем комьюнити считается дурным тоном. Следующий параметр — это снижение тормозного усилия. Лично я оставил этот параметр на тех значениях, которые предлагает сама игра, так как предпочитаю настраивать тормоз на диностенде в разделе «Тормозная система». В теории параметр снижения тормозного усилия может быть полезен в том случае, если в моменте заезда вы понимаете, что усилия тормоза недостаточно и вы бы хотели замедляться сильнее, чтобы отрабатывать, к примеру, крайне медленного лидера. Тогда можно зайти в настройки прямо в моменте заезда и подкрутить усилия в ту или иную сторону. Заполнение клиппинг зон. Тут все просто. Включение этих параметров будет визуально показывать, насколько глубоко вы заполняете клиппинг зоны. В целом этот параметр может быть полезен новичкам, ведь яркий зеленый цвет будет привлекать больше внимания и показывать эффективность заполнения клипов. Но лично я предпочел бы отключить этот параметр, чтобы заезды выглядели более реалистично. Цепочки клиппинг зон фрирайда. В режиме фрирайда вы можете нафармить кредитов путем обычной езды боком по определенным трассам. Режим может познакомить вас с конфигами, научить правильно и глубоко заполнять клиппинг зоны, награждая игровой валютой за определенные техники и элементы. Также в этом режиме ремонт автомобиля производится бесплатно. В настройках вы можете включить подсветку следующего клиппинг-поинта, чтобы лучше ориентироваться в конфиге. И также есть возможность включить радар клиппинг зон, который будет указывать, в какой стороне и насколько далеко находится та или иная зона. Переходим к настройке камеры. Мне кажется, об этом параметре мечтали все, начиная с первой части игры. В целом тут все понятно. У вас есть возможность настроить несколько видов камеры, как вашей душе угодно. Все, что вам нужно, это зайти в тест-драйв, открыть настройки и приступить к созданию камеры вашей мечты. Но обратите внимание, что вне зависимости от вашей настройки, у каждой камеры есть свои эффекты и закрепленные позиции. Так, например, у камеры под номером 3 будет фиксированная позиция сзади автомобиля, а у остальных камер будет разные степени отдаления и искажения при ускорении вашей машины. Не будем задерживаться на этой настройке, думаю, каждый сам знает, какая камера будет для него самой удобной. Лично мне больше всего нравится камера под номером 2. Итак, переходим во вкладку управления. Как вы помните из первого пункта, я хейтер стрелочек
пользователь и сторонник всех остальных 3 типов управления. Зачастую я использую управление с помощью геймпада и гироскопа. Моя раскладка на гироскопе выглядит так еще со времен второй части игры. Чувствительность и линейность я выкручиваю на максимум. Вам же советую в любой непонятной ситуации выкручивать линейность на максимум, а чувствительность подбирать под себя, путем подбора, прибавляя и убавляя данный параметр и определяя, как вам больше нравится. Кстати, тут стоит упомянуть, что параметры чувствительности и линейности распространяются только на поворот экрана. То есть этими ползунками у вас не получится настроить руль и геймпад. Следующие параметры во вкладке управления — это аналоговый газ и тормоз. Включение данных параметров позволяет нажимать газ и тормоз с нужным усилием, имитируя настоящие педали тормоза и газа. Все, что вам нужно, это нажимать на кнопку в определенных местах. Чем ниже, тем слабее нажатие, и чем выше, тем оно сильнее. Не могу сказать, что это удобная функция, сам никогда и не пользовался. Идем дальше. С коробкой передач все просто. Есть только один правильный вариант, и конечно же это секвенталка. Сцепление лично я включаю и достаточно часто им пользуюсь. Угломер я также включаю, чтобы примерно понимать, в каких углах машина может ехать. Ну и из интересного у нас остается вкладка графики. Для повышения FPS сразу могу посоветовать отключить дым, ведь он сильно нагружает ваше железо. Также я отключаю размытие в движении, сглаживание и частицы. Еще советую ограничить количество кадров в меню до 30, чтобы между заездами, когда вы находитесь в меню, ваше устройство охлаждалось. Тени я выкручиваю до 3, так как на двойке они начинают сильно терять в качестве и мерцать, а все остальные параметры у меня выставлены на двойке. Тут посоветую вам опираться на возможности вашего устройства, так как оптимизация на данный момент это явно не сильная сторона игры. Переходим к следующему пункту, на который стоит обратить внимание новичку. И тут я хочу сказать пару слов о компании. Компания в CarX Drift Racing 3 выполняет роль путеводителя в мире дрифта. Она учит игрока основным механикам игры, а также знакомит его с эволюцией дрифта, начиная с первых тоги гонок 80-е и заканчивая современным дрифтом нашего времени. При прохождении кампании могу посоветовать крайне осторожно подходить к выполнению заданий, чтобы тратить как можно меньше игровой валюты на починку автомобиля. Ведь компания позволяет нафармить игроку приличное количество кредитов и деталей для постройки первого корча. Также не поленитесь открывать дополнительные карточки за просмотр рекламы и не жалейте золота на открытие премиум карточек, так как зачастую оттуда будут сыпаться весьма приличные детали. И после прохождения кампании возможности вернуться и получить награды еще раз у вас уже не будет. С таким настроем за прохождение кампании вы сможете собрать пару корчей, которые будут на неплохом уровне прокачки. Следующий пункт, на который стоит обратить внимание, также относится к компании. Говорю я, конечно же, о спонсорах. Заходим во вкладку «Офис», нажимаем на контракты и видим перед собой задание от спонсора, который зачастую будет требовать от вас выполнить задание в определенном этапе кампании. Бонусом вам могут выдавать автомобиль, на котором это задание можно выполнить, и в виде награды вы также будете получать игровую валюту, детали двигателя и подвески, а также резину и элементы обвеса на разные авто. Обратите внимание, что одновременно можно выполнять сразу 3 контракта, и также не забывайте, что в системе контрактов есть репутация, которую можно повышать, своевременно выполняя все задания. Но репутацию можно и потерять, если, к примеру, отказаться от выполнения условий. Так что не ленитесь почаще заходить во вкладку контрактов, читать условия и своевременно выполнять задания, получая лучшие награды. Переходим к следующей фишке, или даже хитрости, которая поможет вам экономить валюту на ремонте авто. И возможно это покажется вам банальным, но своевременная пауза может спасти вас от тотала, сэкономив несколько тысяч на ремонте или же драгоценные минуты на восстановление. Задерживаться на этом пункте я не буду. Видишь, что избежать столкновения невозможно, быстро прожимаешь паузу и начинаешь заново. Все гениальное просто. Перед тем, как мы затронем тему парных заездов и всем, что с ними связано, просто не могу не обсудить с вами тему резины. В CarX Drift Racing 3 существует 4 вида резины, которые отличаются коэффициентом сцепления и, конечно же, стоимостью за комплект. Чтобы найти окно с выбором и заменой резины, в верхней части экрана жмем на название вашего авто. Справа видим иконки с установленной резиной на данном автомобиле, нажав на которые попадаем в заветное окно выбора. Самые первые покрышки под названием Trapezoid являются базовыми и достаются игроку бесплатно в любых количествах. Но на этом плюсы заканчиваются, ведь эта резина имеет наименьший коэффициент сцепления. Используя эту резину, вы несомненно будете экономить, однако для парного дрифта она вряд ли подойдет, ибо толкать машину вперед она будет крайне неохотно. Советую использовать эту резину исключительно для фарма, при прохождении карьеры, либо во фрирайде. Такая же резина по названию, но с индексом R, имеет настолько незначительный прирост по сцеплению, что останавливаться на ней даже не хочется. И советовать кому-либо ее использовать я также не вижу смысла. А вот покрышки под названием Fastlane и YOLO Team это вполне себе рабочий вариант для парного дрифта. Кроме того, разные конфиги будут требовать определенные покрышки. Я, в свою очередь, для режима парного дрифта могу посоветовать вам использовать резину с наивысшим коэффициентом сцепления, чтобы попросту не отставать от соперников из-за недостатка зацепа. Итак, вы разобрались с управлением, прошли кампанию, собрали пару средненьких корчей в своем гараже, разобрались с видами резины, что делать дальше? А дальше, конечно же, стоит проверить
проверить, на что способны вы и ваши автомобили. Тут могу посоветовать пару режимов. Первый — это, конечно же, фрирайд, о котором я рассказывал ранее. Во фрирайде вы можете подфармить драгоценную валюту, попросту проходя определенный маршрут на различных конфигах. Тем самым вы будете постепенно знакомиться с трассами, на которых вам предстоит участвовать в парных заездах, понимать ландшафт, расположение клиппинг-зон и так далее. После освоения конфигов в режиме фрирайд могу посоветовать как можно чаще принимать участие в режиме топ-32. Учитывая, что после прохождения кампании вы не будете иметь полноценный конкурентоспособный корч на максимально высоких по рейтингу деталях, заезды с ботами в режиме топ-32 подойдут как никогда кстати. Тут вы сможете отработать все элементы и механики парного дрифта, проходя несложных ботов с более-менее адекватными лидерами и набивая на них руку. При игре в данном режиме делайте акцент на стабильности вашей езды, стараясь как можно меньше врезаться и тратить минимум попыток на лидера и преследователя. Также, если пройти весь топ-32 и выиграть в финале, при этом потратив на каждую стадию по одной попытке и не допустить столкновений, этот режим становится достаточно неплохим в плане фарма. Думаю, это достаточно неплохая мотивация следить за стабильностью и качеством своей езды. Переходим к следующему совету, прислушавшись к которому вы получите доступ к качественным настройкам вашего авто, возможность участвовать в розыгрышах во второй и третьей части игры, а также сможете задать вопрос по игре, на который вам обязательно ответят и помогут. И говорю я, конечно, о своем телеграм-канале. Там вы сможете заказать настройку лично у меня под абсолютно любую машину, любой мотор и режим, а также время от времени можете получать бесплатные настройки, которые будут выкладываться в общий доступ. Также специально для этого ролика я сделал бесплатную настройку на 13-ю сливу, которая дается каждому в этой игре в самом начале. Так что переходите и забирайте настроечку совершенно бесплатно. Ссылка на мой телеграм в описании, буду ждать каждого. Итак, вы достигли приличного уровня в режиме топ-32, прокачали свою стабильность и уверенно ощущаете себя на конфигах. Самое время перейти в единственный на данный момент соревновательный режим между игроками. И говорю я, конечно, о режиме парных заездов. Тут вам предстоит выложиться на все 100%, ведь заезды будут происходить против призраков настоящих игроков. А это значит, что лидер может быть совершенно непредсказуемым, как очень нестабильным и медленным, так и достаточно быстрым и с идеальной траекторией. В принципе, прохождение кампании, знакомство с конфигами во фрирайде и тренировки в топ-32 против ботов отчасти готовили вас именно к этому режиму. Тут вы будете принимать участие в заездах против других игроков, и в случае победы вам будут выдаваться кубки. За эти кубки вы можете открывать контейнеры, в которых будут содержаться детали двигателей и подвески разного рейтинга, элементы обвеса и краски для вашего авто. Чем ближе вы будете подходить к заветной 1000, тем круче будет дроп из контейнеров, а также сложнее и быстрее будут становиться лидеры в заездах. На каждом конфиге по достижению 1000 кубков вы сможете открыть 9 контейнеров. Всего в данном режиме у нас есть 15 конфигов, и достигнув 1000 кубков на каждом, в сумме мы откроем 135 контейнеров, в итоге получив прилично прокачанный корч и, самое главное, багаж скилла и опыта. К тому же на 1000 кубках можно не останавливаться, ведь на каждом конфиге есть рейтинг игроков, в который при большом желании можно запотеть и стать топ-1 пилотом на своем любимом конфиге. Ну вот мы и выстроили примерный план действий, выполнив который мы на 100% будем готовы к любым нововведениям в игре, будь то онлайн-комнаты с парными заездами в реальном времени, или же привычные нам дуэли между игроками. Надеюсь, это видео было полезно игрокам, которые только начинают свой путь и разбираются в мире мобильного дрифта. Ну а я попрошу вас прожать лайк и подписаться на канал, а также не забывайте о моем телеграм-канале, где вас уже ожидает бесплатная настройка. Ну и до скорых встреч, всем пока!